Вы смотрите программу «Актуальное интервью». С вами Марфирина Алексеева. Приветствую. В марте текущего года в Якутии прошли и еще планируется состояться ключевые соревнования по национальным видам спорта и не только. Чемпионат республики по многоборью, турнир памяти Романа Дмитриева, чемпионат России по масс-рестлингу, командный чемпионат и по шахматам и многое другое. Как прошли соревнования и что еще ожидает любителей спорта, обо всем этом мы сегодня и поговорим. Наш гость студии Леонид Спиридонов, министр по физической культуре и спорту Республики Саха. Леонид Николаевич, здравствуйте. Добрый день. Вот и завершился наш чемпионат России по масс-рестлингу, где якутские спортсмены снова показали свое лидерство. Расскажите, как прошли соревнования? Соревнования у нас проходило первый раз в нашей республике, чемпионат России по масс-рестлингу. Как вы знаете, масс-рестлинг является нашим видом спорта, но мы до этого всегда проводили в других регионах Российской Федерации для того, чтобы культивировать и развивать этот вид спорта по всей России. Ну и впервые мы 22-й чемпионат России провели здесь, в Республике Саха-Якутия, в городе Нерюнгри, где участвовало у нас 150 участников из 30 регионов. А мы сегодня же гордимся, что масс-рестлинг уже вышел в мировой уровень, да, и проводятся чемпионаты мира, чемпионаты России, чемпионаты Европы, Азии и так далее. Ну и, конечно же, ребята, которые спортсмены, выполняют мастера спорта международного класса, ну и заслуженные мастера спорта в этом виде спорта. Мы в этом году, конечно же, хотел бы отметить, в этом году приняли участие и новые регионы, это как Республика Бурятия, Рязанская область, Смоленская и Кемеровские области. Впервые участвовали в чемпионате России. Это тоже говорит о том, что масс-рестлинг развивается в регионах Российской Федерации. Ну и, конечно же, хочу поблагодарить Айсена Сергеевича. Он принял участие на открытии чемпионата России. Еще благодарю Федерацию масс-рестлинга Российской Федерации Михаила Георгиевича Гуляева. Ну и, конечно же, Нерюнгринский район, руководство Нерюнгринского района, где проходил этот чемпионат России. Ну и вот 27 марта в Якутск приезжают федеральные гости, в частности Олег Матыцын. Немножко расскажите о программе. Да, мы проводим здесь, в Республике Саха-Якутия, в городе Якутске, стратегическую сессию по развитию физической культуры и спорта в Дальнем Востоке. Приедет Олег Васильевич Матыцын, председатель комитета по спорту Государственной Думы Российской Федерации. Как вы знаете, он был министром спорта Российской Федерации, поэтому знает очень многое в этой сфере. Ну и, конечно же, мы там обсудим ряд вопросов по развитию, по стратегическому развитию спорта в целом в Российской Федерации, ну и в Дальнем Востоке. И, конечно же, они послушают стратегическое развитие спорта в нашей республике. И, конечно же, мы будем обсуждать и законодательные вопросы. Мы хотим внести изменения в статью 5, да, это по созданию комитета по неолимпийским и национальным видам спорта. Эта инициатива уже у нас поддержана Илтюменом и будет уже продвигаться дальше в Государственную Думу. Это основной наш вопрос, поэтому ведется большая работа. Ну и после этой сессии, стратегической сессии, у нас планируется и им показать наш национальный центр по национальным видам спорта Василия Манчары. Они поедут еще в Черопчинский улус, где посмотрят нашу спортивную школу Дмитрия Петровича Коркина, сделают круглый стол в Черопчинском улусе, Черопчинском институте, да, а также посетят Татарский улус, где мы покажем им строительство, построенный наш модульный зал по федеральной программе «Бизнес-спринт» и посетят открытие чемпионата Республики Саха-Якутия, посвященного Николаю Николаевичу Тарскому 70-летию развития вольной борьбы нашей республики. Вот такая у нас будет программа, насыщенная в эти 3 дня. И потом уже уедут. Ну и вот 29 марта также планируется масс-старт, да, на 202-м микрорайоне по лыжному спорту. Тоже немножко о нем расскажите подробнее. Ну, в этом году, как вы знаете, столетие развития лыжного спорта нашей республики. И в рамках этих программ мы проводим здесь массовый забег по лыжным гонкам. Это
делается для того, чтобы развивать лыжные гонки здесь, в городе Якутске, и для любителей лыжных гонок, кто занимается этим видом спорта, и вообще любителей, да, это будет хороший праздник спорта. И самое главное, мы пригласили олимпийского чемпиона Никиты Крюкова, да, который с радостью принял это приглашение и приедет. Кроме него еще будет серебряный призер Олимпийских игр Александр Бессмертных. Он серебро завоевал в Олимпийских играх в Сочи. Вот, поэтому для любителей этого вида спорта будет прекрасный повод посмотреть и вместе с ними же выйти на гонку, на трассу. Это будет большой праздник спорта. Для детей тоже будет это хорошим примером. Они воочию увидят наших легендарных лыжников, да, Никиты Курякова и Александра Бессмертных. Ну и, конечно же, будет у них мастер-классы показывать, да, и, конечно же, будет встреча с фанатами. Ну и мы организуем такой хорошее мероприятие для того, чтобы вовлечь много молодежи к спорту, к этому прекрасному виду спорта. Ну вот еще, Леонид Николаевич, вот мы часто говорим про программу «Земский тренер». Давайте еще раз напомним нашим телезрителям о том, сколько еще мест предусмотрено в этом году, да, и вообще до какого числа принимаются заявки. Ну, мы с прошлого года реализовали этот проект. В Российской Федерации этот проект был как Пилотный, да? пилотный, да, вот именно пилотным проектом. В этот пилотный проект попали мы, Республика Саха-Якутия. В прошлом году мы сделали конкурс по 3 вакантным местам, да, и уже наши тренера работают на местах. Это в Мегино-Хангаласском районе и поселке Жатай. В этом году мы будем делать конкурс среди 18 тренеров, и конкурсные у нас подача заявлений, и подача заявлений начнется с 1 апреля по 31 апреля, а конкурс сам пройдет с 1 июля по 31 июля здесь в городе, ну, в Министерстве спорта. Мы хотим, чтобы районы, да, Улусы, Дичуша приняли активное участие к этому проекту, федеральному проекту. Ведь тренер, который сегодня поедет по этой программе, получит 2 миллиона рублей, ну и договор у них составит около 5 лет. Вот. 5 лет, 2 миллиона. 5 лет и 2 миллиона рублей получат участники этого проекта. И вот тоже скоро, да, состоится традиционный Кубок главы по шахматам. Немножко тоже об этом расскажите, какого числа состоится, кто из гроссмейстеров, возможно, приедет. Да, у нас с 1 по 10 апреля пройдет Кубок главы по шахматам. Мы этот всероссийский турнир проводим уже 4-й раз вместе с Федерацией шахмат Республики Саха-Якутия, да, Владимиром Егоровым. Этот турнир уже взял хороший имидж по всей России, среди всех шахматистов, да. Ну и, конечно же, в этом году приедут гроссмейстеры. Ежегодно они приезжают. В этом году заявку подали 6 гроссмейстеров, да. Из них Вадим Звенгинцев является, ну, самым титулованным, можно сказать, да. Он победитель всемирных шахматных олимпиад, чемпион мира по шахматам в командном зачете. Ну и многие другие гроссмейстеры являются тоже хорошими шахматистами, победителями чемпионатов России, Европы, ну и так далее. Поэтому будет очень интересно. Мы ждем болельщиков и любителей этого вида, прекрасного вида спорта, интеллектуального вида спорта. Ведь в нашей республике этот вид спорта динамично развивается. Сегодня наша молодежь уже показывает хорошие результаты по шахматам. И очень надеемся, что в будущем, да, в недалеком будущем, наши шахматисты станут тоже гроссмейстерами по шахмату. Поэтому такая цель стоит у нас, сделать первого гроссмейстера по шахматам. Конечно, это трудная задача, но работа ведется для того, чтобы наши дети стали гроссмейстерами по этому виду спорта. Ну и, конечно же, очень интересно, какие соревнования, мероприятия планируются в апреле. Ну, ежегодно в весеннее время очень много соревнований. Да. Мы в
в апреле планируем провести, как я сказал, вот Кубок главы по шахматам. Потом у нас есть крупное соревнование, это международный и всероссийский турнир Павла Пенигина, нашего олимпийского чемпиона. Потом у нас пройдет дальневосточные федеральные округи по теннису. Да. Кроме этого, будут у нас и отборочные соревнования, здесь республиканские к играм Дегына. Также пройдут чемпионаты республики по различным видам спорта, ну и отборочные соревнования к спартакиаде Джулорс, ну, среди наших по адаптивным видам спорта. Поэтому очень много мероприятий. Каждую субботу, воскресенье у нас идут спортивные соревнования, ну и, конечно же, отборочные соревнования. Поэтому для любителей спорта сейчас каждое воскресенье будет для них очень насыщенно. Ну что ж, Леонид Николаевич, спасибо вам большое, что вы уделили время, провели такую интересную беседу и ответили на наши актуальные вопросы. Спасибо. А я напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». До встречи в эфире.